услышать рассказ о Project V от ведущего специалиста компании Trading Point Group по разработке продуктов на растительной основе, мадам Натали Лагуш. И я с большим удовольствием рада ее представить сегодня и передать ей слово. Слушаем внимательно госпожу Натали. Bonjour tout le monde, chers amis, chers partenaires. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые партнеры. Permettez-moi de me présenter brièvement. Позвольте мне начать свою презентацию с краткого представления. Mon métier consiste à trouver, à proposer des matières innovantes et des formules actives, saines et faciles d'emploi selon les cahiers de charge de nos clients. Моя профессия состоит в том, чтобы предлагать активные субстанции и их инновационные комбинации, создание новых формул, эффективных, безопасных и легких в применении. Mes compétences, je les ai acquises depuis 10 ans d'expérience professionnelle, une solide formation et une passion toujours renouvelée à notre métier. Свою компетенцию я получила в рамках 10-летнего стажа работы и глубокой теоретической базе, полученной благодаря качественному образованию. Моя страсть к работе толкает меня всегда обновлять уже имеющиеся знания. Notre président, M. Gérard Strauch, après sa riche expérience en qualité de directeur de façonnage chez Arcopharma, a créé il y a 23 ans notre entreprise Trading Point Group Elite Farm. 23 года назад наш президент, господин Жерар Штрауш, основал компанию Trading Point Group Elite Farm. Богатый опыт, полученный во время его работы на посту директора производства в Arcopharma, позволил ему создать команду единомышленников, экспертов в области разработки и создания инновационных продуктов. Ainsi, il a constitué une équipe de professionnels bénéficiant d'une expertise technique et scientifique reconnue dans la formulation, dans le développement et dans la fabrication de produits de santé naturelle particulièrement innovants. Таким образом, наша команда состоит из специалистов в самых различных областях, которые позволяют быть всегда впереди и использовать самые инновационные технологии раньше других. Voilà, aujourd'hui, nous travaillons avec différentes formes galéniques réparties sur 3 sites de fabrication. На сегодняшний день наша компания способна произвести и предложить более 19 форм, различных галенических форм готового продукта. Наше производство разделено на 3 производственные площадки. Nous disposons d'importantes capacités productives soutenues par une forte expérience industrielle. Мы обладаем огромными производственными мощностями, как я уже говорила, в твердых формах, капсулы и таблетки, в жидких формулах, это стеклянные ампулы и бутылки, и в производстве стеклянных ампул мы являемся лидером на французском рынке. Nos produits bénéficient des dernières avancées scientifiques et technologiques utilisant les meilleures sources naturelles d'actifs, rigoureusement sélectionnés et contrôlés, bénéficiant d'une parfaite traçabilité. Наши продукты, все наши продукты произведены с использованием инновационных технологий на основе активных субстанций, которые отслеживаются нашими специалистами от самого источника до поступления на завод. Notre laboratoire s'engage ainsi dans une démarche de qualité, de traçabilité et d'amélioration continue et dispose de nombreuses certifications, comme vous pouvez le constater. Таким образом, наш завод соответствует, производство на нашем заводе соответствует самым высоким требованиям качества, и мы обеспечиваем высокий уровень на уровне качества готового продукта, его отслеживаемость всех входящих компонентов и отслеживаемость уже готового продукта. И благодаря этому высокому контролю наша лаборатория имеет многочисленные сертификаты качества, как вы можете видеть на данном слайде. Fort de ces convictions, une équipe de passionnés et de spécialistes dans différents domaines a travaillé sur les nouvelles formules, sur les nouvelles compositions
de Project V. Наша команда единомышленников, которая включает в себя экспертов в различных областях, упорно работала над созданием новых продуктов гаммы Project V. Эта упорная работа позволила комбинировать высококачественное сырье и использование высокотехнологических процессов производства, таких как криодробление. Nous avons introduit dans les nouveaux produits des extraits de qualité pharmaceutique pour augmenter la biodisponibilité des actifs. Во всех продуктах новой гаммы Project V мы использовали исключительно экстракты фармацевтического качества, увеличив тем самым биодоступность готового продукта. Permettez-moi d'attirer votre attention sur le fait que nous prêtons une attention particulière à la provenance géographique de nos matières premières. Позвольте мне обратить ваше внимание на то, что, отбирая активные компоненты, растительные экстракты и витамины и минералы, мы всегда привилегируем их источник. И мы всегда стараемся отобрать сырье, которое производится и произрастает либо во Франции, либо в Европе. Et maintenant, nous allons rentrer dans le cœur du sujet pour présenter la nouvelle gamme. Сейчас я предлагаю вам обратиться к цели нашего вебинара, к его сердцу. Это представление новой гаммы Project V. Mais avant tout, permettez-moi de vous dresser la ligne directrice sur quoi nous nous sommes appuyés dans le développement de la nouvelle gamme. Прежде чем перейти к детальной презентации каждого отдельного продукта, я бы хотела в общих чертах рассказать вам об изменениях, которые мы сделали в производстве новой гаммы. D'une part, nous avons augmenté l'apport en micronutriments. Donc, les micronutriments, c'est quoi? C'est des vitamines, minéraux, les oméga-3. Прежде всего, мы увеличили дозировки всех микроэлементов, которые содержались в продуктах. Что такое микроэлементы? Микроэлементы – это витамины и минералы, источники жирных аминокислот. Pourquoi, poserez-vous la question? Вы можете задать мне вопрос, почему мы это сделали? Bien qu'un régime alimentaire équilibré soit nécessaire pour rester en bonne santé, nos rythmes de vie actuels et les façons de cuisson, les façons de préparer nos aliments ont tendance à gêner à cet équilibre. В сегодняшнем мире мы живем в бешеном ритме. Я думаю, что вы все это знаете. И невозможно получить все необходимые нашему организму микроэлементы и минералы с пищей. Il s'agit des microéléments essentiels non développés par nos corps. Поэтому нам необходимо их получать извне. Эти микроэлементы, витамины и минералы необходимы для нормального, оптимального функционирования организма. Nous nous sommes basés sur des données scientifiques et les apports recommandés par l'Agence européenne de sécurité élémentaire. При решении дозировки этих микроэлементов в новых продуктах мы, естественно, обратились к последним научным публикациям и основали наш окончательный выбор на законодательных текстах Франции и Европы. Deuxième modification très importante, nous avons remplacé, dans la mesure du possible, bien évidemment, les poudres de plantes par les extraits qualité pharmaceutique. Вторым этапом было заменение, естественно, там, где это было возможно, пудры растений на экстракты. Экстракты, которые мы отобрали, все фармацевтического качества, стандартизированы, помогающие контролировать содержание активных субстанций. Pareil, poserez-vous la question, pourquoi les extraits? Вы тоже можете задать мне вопрос, почему перейти с пудры на экстракт? D'une part, les extraits contiennent la concentration plus élevée en principe actif. Прежде всего, экстракты содержат более высокое содержание активной субстанции, которую мы можем точно контролировать. Ce qui nous permet effectivement de contrôler la qualité constante. Ils se conservent au mieux. Это позволяет нам контролировать качество как самой субстанции, так и готового продукта. И использование экстракта позволяет гарантировать более долгий срок хранения продукта. Ainsi, la meilleure disponibilité que nous proposons aux produits finis.
И самое главное, использование экстракта увеличивает биодоступность активной субстанции в нашем организме. Donc, ainsi, nous pouvons résumer que nous contrôlons un apport en micronutriments, en extrait et en produits finis. Таким образом, принесенные изменения позволяют нам контролировать количество активных субстанций, дозировку микроэлементов и контролировать качество готового продукта. Et donc, la dernière modification qui concerne toute la gamme, nous sommes passés de la gélule gélatine sur une gélule d'origine végétale. И последнее изменение, которое касается всей гаммы Project V, это заменение желатина из животного сырья на капсульную оболочку растительного происхождения. Et maintenant, nous allons faire une analyse comparative de l'ancienne et la nouvelle gamme, produit par produit. Сейчас я предлагаю вам перейти к более детальному изучению каждого отдельного продукта. Мы произведем с вами сравнительный анализ бывшего продукта и нового продукта. Produit A, protection au cœur de la cellule. Продукт А – клеточная защита организма. Dans ce produit, nous avons remplacé les poudres de plantes telles que pépins de raisin et la feuille de ginkgo biloba par les extraits beaucoup plus concentrés et pour la meilleure efficacité du produit fini. Как я вам говорила, в этом продукте мы заменили порошок виноградных косточек и порошок гинкго билоба на стандартизированные экстракты фармацевтического качества. L'apport en vitamine E a été augmenté, presque doublé. Мы увеличили дозировку витамина Е, практически умножили его на 2 раза. Et nous sommes passés sur une forme de zinc avec une biodisponibilité accrue. И мы заменили источник цинка, мы выбрали сульфат цинка, у которого более высокая биодоступность в организме. Et je vais le répéter encore une fois, il vaut mieux deux qu'une, et que nous sommes passés sur la gélule d'origine végétale. И я еще раз повторюсь, лучше сказать 2 раза, чем об этом забыть, что мы заменили капсульную оболочку, выбрав растительную капсульную оболочку. Le produit suivant, le produit D, le produit pour détoxifier le corps. Следующий продукт D, он направлен на детоксикацию организма. Les différences consistent, donc, nous sommes passés sur un mélange poudre plus extrait standardisé de grille du chat. Мы дополнили пудру коры кошачьего когтя экстрактом коры кошачьего когтя. Nous avons surtout supprimé l'huile de paraffine, qui est absolument inutile dans cette formule. Присутствие экстракта позволило увеличить эффективность этого ингредиента, и следующим этапом было исключение из состава продукта парафинового масла, которое является химическим консервантом. Nous avons rajouté un nouvel ingrédient qui est la racine de gingembre, qui dispose de multiples vertus détoxifiants, toniques, digestifs, antioxydants. Как я вам говорила, целью создания новой гаммы это было увеличить качество, эффективность и безопасность данных продуктов. Поэтому мы добавили в состав данного продукта корень имбиря. Корень имбиря известен своими активными действиями на детоксикацию, улучшение тонуса организма и улучшение пищеварения. Вы можете видеть некоторую информацию о свойствах корня имбиря на следующем слайде. Le prochain produit, le produit CH, source de l'énergie. Следующий продукт CH, источник энергии. Это мультикомпонентный продукт, который эффективно борется с усталостью и быстрой утомляемостью. Dans ce produit, nous sommes passés sur une forme différente de chrome. Nous sommes passés sur le picolinate de chrome, scientifiquement prouvé pour sa biodisponibilité accrue. В данном продукте мы изменили источник хрома. Мы выбрали пиколинат хрома, у которого более высокая биодоступность. Он лучше... Что такое биодоступность? Это значит, что он лучше усваивается организмом.
Nous avons augmenté l'apport en vitamine C, une vitamine très importante pour l'énergie. Мы увеличили дозировку витамина С, практически на 27%, так как витамин С очень важен для поддержания тонуса организма. Et nous sommes passés de la poudre de l'eutérocoque sur un extrait standardisé en érythroside. Мы заменили порошок корня элeuтерокока экстрактом корня элeuтерокока. Данный экстракт, который мы отобрали для этого продукта, содержит активные компоненты элeuтерозида, минимально 50%, что очень важно. Et donc, nous sommes bien évidemment passés sur la gélule d'origine végétale. Ну и, как я уже говорила, мы заменили капсульную оболочку. Ainsi, l'effet physiologique de ce produit a été augmenté grâce à ces changements. Таким образом, принесенные изменения в данный состав позволили увеличить физиологические воздействия на весь организм. Passons au produit suivant. Следующий продукт. Le produit SV. Продукт СВ. Ligne et santé. Стройность и здоровье. Продукт СВ способствует восстановлению нормального обмена веществ и тем самым устраняет главную причину лишнего веса. Bien évidemment, tout le monde est beau et belle, et svelte. Не секрет, что все мы хотим быть красивыми, стройными, но самое главное, что в гонке за красотой и стройностью, это оставаться здоровым. Donc, dans ce produit, nous sommes passés sur un extrait de Garcinia cambogia titré en acide hydroxycitrique minimum à 50%. Мы заменили экстракт плодов горцинии камбоджийской. Мы выбрали экстракт, который содержит активный компонент. Это гидроцитриновая кислота. Минимальное содержание гидроцитриновой кислоты в этом экстракте – это 50%. Pour rester sur les matières végétales, nous sommes passés de la poudre de thé vert sur un extrait dosé en polyphénol et en catéchine. Мы заменили порошок зеленого чая экстрактом зеленого чая. Во-первых, экстракт эффективнее в 3,5 раза. Во-вторых, данный экстракт, опять-таки же фармацевтического качества, содержит катехины и полифенолы, что очень важно для воздействия на организм. Voilà, et nous avons augmenté l'apport en vitamine C et nous sommes passés sur la gélule végétale. Мы также заменили на растительную оболочку капсулы и увеличили содержание витамина С, так как витамин С всегда важен для обмена веществ и, самое главное, помогает избежать эффекта усталости в момент похудения. Donc ainsi, nous espérons que ce produit apportera la satisfaction pleine pour les personnes qui souhaitent faire un soutien au régime. Таким образом, мы на сегодняшний день уверены, что этот продукт удовлетворит самые высокие требования людям, которые стремятся нормализовать обмен веществ и, как следствие, контролировать свой вес. Tout à fait. Passons sur le produit suivant. Следующий продукт. Le produit en H, le confort du système urinaire. Продукт N – здоровье мочевополовой системы. Les changements apportés à cette formule. Donc, nous avons remplacé la poudre de feuilles de mamélis par un extrait. Первое изменение, которое мы сделали в данном продукте, это заменили порошок листьев гамамелиса на экстракт листьев гамамелиса. Les poudres de plantes ont été également augmentées. Мы также увеличили дозировки других компонентов, таких как ангелики китайской и листьев толокнянки. Tout à fait. Et nous avons rajouté un nouvel ingrédient qui est la queue de cerise aux propriétés diurétiques et dépuratives, très important pour le confort du système urinaire, bien évidemment. Чтобы усилить физиологический эффект готового продукта, мы добавили новый компонент – экстракт плодоножек вишни.
Этот компонент давно известен своим мощным воздействием, позитивным воздействием на здоровье мочеполовой системы, и особенно последние научные публикации доказали его эффективность. Его эффективность для оказания мочегонного эффекта, снимания отеков, а также для поддержки работы мочеполовой системы. Et pour revenir sur le slide précédent, donc pour compléter les modifications apportées à cette formule, nous avons remplacé le gluconate de fer par une forme de disponibilité accrue, le pidolate de fer. И мы, последнее изменение, которое мы сделали в данном продукте, мы опять-таки же изменили источник железа. Мы перешли на пидолат железа, который обладает более высокой биодоступностью и, как следствие, лучше усваивается организмом. Donc, les vitamines, les apports en vitamines ont été rehaussés et nous sont passés, comme d'habitude, sur la gélule d'origine végétale. И изменения, касающиеся всей гаммы продуктов, это изменение оболочки капсулы, переход на растительную оболочку. Donc, passons sur le slide suivant. Следующий продукт. Le produit P, qui est complexe anti-stress. Следующий продукт – это продукт П, спокойствие и расслабление, мощный антистрессовый продукт, который позволяет оберегать наш организм от губительных последствий эмоционального и физического перенапряжения. Parfois, nous sommes stressés, nous pensons que nous ne sommes pas stressés, on ne sait pas pourquoi, mais le stress aujourd'hui est une des premières causes de différentes maladies. На сегодняшний день последние публикации доказывают, что стресс является главным источником многих заболеваний, которые, в принципе, изначально кажутся абсолютно не связаны со стрессом. К сожалению, стресс сегодня является бичом нашей эпохи. Donc, les modifications qui ont été apportées à cette formule, nous avons remplacé la poudre de feuilles de mélisse par un extrait standardisé titré en acide rosmarinique. Поэтому изменения, которые мы принесли в этот продукт, мы попытались реагировать и на физический стресс, и на эмоциональный. Первое, что мы сделали, это заменили, опять-таки же, порошок листьев мелиссы на экстракт, таким образом увеличив содержание активных субстанций. Nous avons remplacé la poudre de racine de valériane par un extrait dosé en acide valérinique. Мы заменили порошок корня валерианы экстрактом, который богат содержанием валериановой кислоты, что является активной субстанцией данного экстракта и помогает оказывать непосредственное физиологическое воздействие на организм. Nous avons doublé l'apport en poudre de lavande. Мы увеличили содержание, дозировку корня лаванды, цветов лаванды, простите. Pour apporter une touche olfactive. On n'agit pas seulement au niveau cérébral, mais également au niveau émotionnel. Что позволило нам не только воздействовать на физиологические процессы в организме, но и также воздействовать на уровне альфактивном, так как доказано в последних публикациях, что запахи позволяют установить более стабильный эмоциональный фон. Donc, et nous avons rehaussé l'apport en vitamine B5. Ну и, естественно, мы увеличили дозировку витамина B5. Et comme vous pouvez également constater sur le slide, nous avons supprimé l'huile de paraffine et nous sommes toujours passés sur la gélule d'origine végétale. Мы исключили из состава парафиновое масло, которое является химическим консервантом, и перешли на растительную оболочку. Passons sur le produit suivant, le produit M, destiné au cœur et au cerveau. Следующий продукт, продукт М, предназначен для поддержания оптимального функционирования сердца и мозга. Le produit est composé d'acides gras essentiels oméga-3. Данный продукт состоит из комплекса уникальных фракций полиненасыщенных жирных кислот. Les oméga-3, ce sont les constituants essentiels des membranes cellulaires
Il leur assure fluidité et stabilité pour garantir le bon fonctionnement de tous les organes de notre organisme. Здесь необходимо уточнить, что полиненасыщенные жирные кислоты – это основные составляющие клеточной мембраны, клеточной оболочки. И они необходимы для функционирования тканей, клеток, таких основных органов, как сердце, мозг и почки. L'efficacité des oméga-3 a été scientifiquement prouvée à plusieurs reprises depuis des années. Et nous savons que selon les récents rapports, toute la population, alors française, européenne, russe, est largement sous-alimentée. En oméga-3? En oméga-3. Последние публикации, которые появились в научной литературе, показали, что, исходя из результатов научных исследований, современная популяция, это неважно, исследования проводились и во Франции, и в Европе, и также в России, что большое количество населения как раз находится в дефиците этих полиненасыщенных жирных кислот. Et tout ceci est tout simplement lié à notre mode d'alimentation industriel, si on peut dire comme ça. И это, естественно, связано, как я говорила, и с нашим ритмом жизни, с нашим питанием, и, к сожалению, с общей индустриализацией нашего общества. Et donc, comme vous pouvez le constater, nous avons tout simplement doublé l'apport en oméga-3 dans cette nouvelle référence. И мы увеличили дозировку, опять-таки же, источников омега-3, чтобы восполнить этот дефицит. Et nous sommes passés sur la gélule d'origine marine, l'emballage de la capsule. Капсульная оболочка этого продукта является морского происхождения. Марина, c'est les algues, c'est quoi? Marine, c'est poisson. Poisson. Морского происхождения, то есть источник рыба. Tout à fait. Passons sur le produit suivant. Следующий продукт. Le produit JN, qui est destiné aux plus petits, aux juniors. Продукт JN, который рост и энергия предназначен для детей. Donc, nous avons remplacé l'extrait de l'espèce de citron interdite par un extrait de Citrus aurantium dosé en bioflavonoïdes. Мы заменили экстракт цедра лимона, который на сегодняшний день запрещен в использовании в производстве продуктов для детей. И мы включили в состав данного продукта экстракт плодов померанца, который богат содержанием биофлавоноидов. Et comme vous pouvez le constater, nous avons augmenté les apports en vitamines et minéraux, donc en nutriments. Мы увеличили содержание всех витаминов и минералов, то есть микроэлементов, необходимых, жизненно необходимых для наилучшего роста ребенка. Donc nous espérons que ce produit sera bien efficace pour apporter une solution aux enfants carencés. Мы также заменили бета-каротен и использовали натуральный природный источник бета-каротен. И таким образом, благодаря этим изменениям, мы надеемся и мы уверены, что этот продукт позволит детям расти без появления дефицитов в микро- и макроэлементах. Здесь вы можете прочитать информацию об экстракте плодов померанца, который мы используем в данном продукте, потому что он не только укрепляет иммунитет, но и является также мощным антиоксидантом. И положительно влияет на работу головного мозга, что очень важно для детей, особенно в периоды сильной нагрузки. Voilà, donc pour résumer tout ceci, nous travaillons sur les nouvelles technologies, nous essayons toujours les améliorer. Nous travaillons sur les matières innovantes pour l'efficacité synergique de toutes les matières premières dans les produits. Чтобы перейти к заключению презентации новой гаммы Project V, я бы хотела еще раз подчеркнуть, что мы использовали в создании и производстве данной гаммы активные компоненты
высокого качества, фармацевтического качества. При производстве мы использовали инновационные технологии, и цель создания данных продуктов была не только эффективность, но самое главное – безопасность их применения. Et pour résumer, donc les avantages de la nouvelle gamme. Чтобы в нескольких словах я бы хотела еще раз подчеркнуть плюсы новой гаммы продуктов. Matières premières et formulations innovantes. Качество используемого сырья. Gélules végétales de taille un petit peu plus petite, plus facile à avaler, mais avec une concentration en actifs beaucoup plus importante. Растительная оболочка капсулы. Вы констатируете, что мы перешли на капсулу более маленького размера. Это было обдуманное решение с нашей стороны, так как более маленький размер более удобный в проглатывании. И самое главное, что использование более высоко концентрированных экстрактов позволило нам перейти на капсулу более маленького размера. Biodisponibilité accrue des produits, ce qui nous permet d'une part d'apporter un équivalent plante sèche, la quantité beaucoup plus importante, et de l'autre part, apporter les principes actifs bien ciblés et spécifiques selon les besoins des produits. Биодоступность готовых продуктов, использование стандартизированных экстрактов фармацевтического качества позволило нам контролировать дозировку активных субстанций, контролировать физиологическое воздействие каждого ингредиента, то есть направлено действовать в ту область, на которую направлено действие продукта. Et ainsi, ça nous permet, pour résumer tout ceci, de maîtriser la qualité constante de toute la gamme. Таким образом, контроль за использованием сырьем, инновационные процессы производства, использование экстрактов, увеличение дозировки витаминов позволяет нам добиться полного контроля качества готового продукта. Voilà, nous espérons que cette nouvelle gamme vous apportera l'entière satisfaction. Мы надеемся и мы верим, что применение и использование новых продуктов новой гаммы Project V принесет вам полное удовлетворение. Merci beaucoup pour votre attention et nous restons à votre disposition. À bientôt, chers amis. Большое спасибо за ваше внимание и надеюсь до скорой встречи.